Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм. 5 січня представники міської влади завітали до пологового будинку, щоб привітати батьків дитини, яка народилася першою в 2017 році. Так, ми приділі поздравить всіх зустріч і папу з розбільні першого числа дівочки. 3 852 сантиметра, 8 35. Дорогая, это а тебе. Теперь... Спасибо. Все, вас поздравляю. по порядку. Спасибо нашей звездочке, что собрала таких замечательных людей. Спасибо всем большое. Звездочки, Давайте. маме. Всего жопу. Разо вітаємо першого маленького жовто-возя. Сьогодні жовтовод, мабуть, може сказати. Дуже чудовий, чудова подія. Це перший, ви знаєте, все-таки, можна сказати публічний захід цього році. Дуже чудовий захід. Особливо радує те, що народилася дівчинка, і говорить, це символ того, що нарешті прийде мир в нашу країну. Дай Бог, щоб дитина була здорова, щоб батьки були щасливі, задоволені. Від себе особисто, від міської влади, від міського голови дозвольте вас привітати, бачити вам пам'ятну листівочку, таку підписано. Зберігається, коли виросте, покажете, а також трошечки сувенірів, які, я сподіваюся, трошки допоможуть вам. В здоровье, в выховании вашей девочки. Вы сына. уже выречили, как вы называется, чеченская церковь? Да, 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 уже имя есть, Эрика. Нас, Эрика? Да, Эрика у нас Алексеевна. Вот, да. так что мы уже все определились, два сына у нас, и теперь у нас девочка. И мы очень счастливы от того, что теперь у нас доченька. Хотя два сына тоже прекрасно. Третья удачная попытка. Третья удачная попытка. Да, да, за, за, эту попытку это, конечно, спасибо Богу за то, что он да. дал именно очень, потому что мечта была, заказы были, но было два сына пока до этого. Должно было в декабре, и вот как-то все ожидания были в декабре. А вот так получилось, что уже даже в роддоме здесь побыла, потом отпустили, сказали, это нет рано. И в итоге вот на Новый год, после 12 ночи, пол второго года отошли. Я думаю, вот эта девочка решила, вот это она думала. Она просто хотела быть Первый, наверное. Никак не могли понять, как это. Ну, вот такое чудо. Скажем, это сюрприз для нас. Вот. Хочу сказать э, за наш дом, честно. Вот мне очень приятно. Я здесь 20 лет назад первого родила. 10 лет назад второго ребенка родила. И вот сейчас, вот уже когда за третьим разом, получается, уже как бы пришли за девочкой, хочу сказать, у нас тут великие перемены. Очень. Есть с чем сравнить, потому что у меня так выпала возможность это, да? И я хочу поблагодарить вообще медперсонал весь. Все абсолютно сработали очень хорошо. Хочу сказать, отношения было и раньше отличное, но технологии современные, это сейчас вот, действительно очень важно для нас. Знаете, как, когда приходишь, и здесь очень важно мнение мамы и как ей удобно. И учитывается, как удобно ребеночку, в первую очередь, это очень хорошо. Хочу сказать, это, знаете, как, когда смотришь где-то за границей, да, люди вот там в роддомах, это все по-другому, другой подход. То сейчас для нашего маленького города, когда здесь приходишь и все совершенно поменялось, это очень, ну, как бы, скажем так, я кором вшащена. Щиро подякуємо ще раз всім медикам, які вам допомогли і допомагають всім нашим жетовотцям. Бажаємо їм також всього найкращого, так? Ну і приєднуємося з привітанням, бажаємо здоров'я вашій дівчиці, вам терпіння, мужества, для того, щоб поставити цю дівчинку на ноги і щоб вона пішла в світ е громадянкою України. И патриотам Украины. И хотим вам сказать, что вы теперь у нас многодетная семья. Мы приглашаем вас в отдел для оформления просвечения. И что мы вам предоставили статус многодетной семьи, которая дадут вам определенные возможности. Спасибо большое. Хочу поблагодарить всех людей, пожелать им счастья, здоровья и удачи. Очень хорошая традиция от местной власти. Мы восхищены, как говорится, благодаря юной звездочке нашей. Мы, как говорится, стали знаменитыми. Можем чуть-чуть показать. Чуть-чуть а показать, если будет видно. Крошка наша. Звезда, она решила первого числа просто уже сразу позировать. Поэтому она дождалась 1 января. для того, щоб нас тут вірсьо взяли. Дівочка є. Це Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм.